Так, всем привет. Все есть. Звук есть. Михаил, пиши, как там. Народ, смотрю, собирается. Вот тут палатки, еда. О, видимость, конечно. Доброго дня. Доброго. Да, звук есть. Отлично. Вот, кстати, кто не знал, я вот сейчас только приехал, буквально вот дошел до Киевского сквера. Я приехал на поезде из Бреста. До этого мы ехали из Киева. Вчера был на слете блогеров 22-го. Мы тоже были там на неофициальной части, скажем так. 2 дня был в Киеве. Сейчас вернулся. Так и не спав, не отдыхав. Буквально вот вторые сутки сейчас на ногах. Вчера в 9 часов проснулся. Так вот до сих пор иду. Но дело очень важное. Надо обязательно снять, как будет праздновать День воли в Минске. В Гродно, к сожалению, никак. Уж извиняйте, но не смог попасть. Поэтому я решил хотя бы постримить центральное событие. Что скажу сразу. На входе такой себе приличный шмон. Обыскивали все, карманы, рюкзаки, там, металлоискателями, всем чем угодно. В общем, для полной безопасности. Все оцеплено, сил правопорядка дофига. Да, из Киева в Киевский. Посмотрим, что у нас тут, как за народ. Вот там, смотрю, тихари кучкуются тут. И народ собирается, все. Сейчас осмотрим, что у нас тут. Пока людей так не очень много, но это еще не начало. Здравствуйте. Здравствуйте. Уже начинается мероприятие? Я слышал, что в 13, да? В час дня, но уже люди приходят, смотрят, берут какие-то материалы печатные, ну и друг друга поздравляют и готовятся к празднику. А на сколько человек сегодня вы рассчитываете приблизительно? У нас заявка на 1000, но посмотрим. Спасибо. Дело в том, что это очень дорогое мероприятие, да, и милиция просто забирает последнее. Вот сейчас вы слышали комментарии от председателя ОГП Николая Козлова. Так, сейчас мы посмотрим, что у нас тут. Вот компрессоры устанавливают, ходят люди с БЧБ флагами. Там вон огромное количество милиции. И там тоже, видимо, досмотр, но я смотрю, не такой жесткий, как был с той стороны, где главный вход. Вот сейчас тут приделывают растяжку за незалежную Беларусь. По поводу мероприятия в Киеве я буду еще выкладывать видео, я их никак не мог смонтировать. К сожалению, стрим тоже не провел, поскольку не хватило грошей. Если бы хотя бы задонатили немножко на это дело, то тогда мог бы быть стрим. А так, к сожалению, придется вам ждать, пока я смонтирую видео. А по поводу ощущений там и всего остального, это будет отдельный стрим с ответами на вопросы. Поэтому по Киеву мы сегодня пока говорить не будем. Сегодня у нас празднование Дня воли в Киевском сквере. Такое вот мероприятие. Посмотрим, чем здесь торгуют, что тут у нас есть. Вот тут символика. Продают символику. А скажите, почем погоня? Разные, для дичайка от 40 до 100 рублей. Ага, понятно. Причем кожна своя історія. Ось тут і шильди висели докладно на кожному помежном слупе с 91 по 95 год. То есть это настоящее, это не просто изготовленное там по заказу бутафория какая-то? Это я зробив, але перший узор этой шильды, перший узор ее висел на кожному помежном слупе. Это уже копии з її. Ось эта шильда висела у залі посідження Президіуму Верховного Суда Республіки Білорусь так само до 95 году. І батька моего сябра заховав її для себе. Ось передав мені для того, щоб я мог так само розповсюджувати як мога більше білорусів і свінів відзначало свої власні межі гэтым гербом. Спасибо. На здоровье. Так, ну как сказать, вот меня спрашивают сейчас, я у себя или нет. Я у себя, в смысле, в Беларуси, но я в Минске, я еще не у себя дома конкретно. Я сейчас на Дне воли. Посмотрим, как тут празднество проходит. Вот тут продают исторические журналы, архе, еще какие-то книги. Там символика, кружки. То есть есть как бы на что посмотреть. Вот тут есть одежда. Там, я вижу, готовят еду, шашлыки. Тут вот также кружки с эмблемами патриотическими. БЧБ флаги, огонь.
тих, у кого белорусская сердцевина, Так. для тих, що ведали, що герб Білорусі аховується державою. А колькі гэта каштуе? 25. А вось гэта? Тоже 25, 20. А, все по 20. Торбочки по 10 гривен. Дякую. Ну, я... А, не можешь, да? Пробачьте. Вот, видите? К сожалению, солнце слепит, я плохо вижу, что на экране. Я стараюсь читать ваши сообщения, но могу не все видеть. Вот тут значки, символы, все продает. Привітання вам зі святом. А, привітання вам так само зі святом. А колькі ось гэта ўсё каштуе? Так, Ось. значки по 4, Погодь. магнитики по 3, по 2. А у кого же не такие по 15, такие по 12. Ага, дякую. Так, ну вот. Мы поглядели на такие ось речі, на символіку. Зараз ой. Поглядим на ежу. Ой. Не знаю, как вам там слышно, что я говорю, насколько громко. Может быть, музыка глушит. Ну вот тут еду продают. Яблоки моченые, огурцы. Там вон тоже что-то, какое-то кафе. То есть вот тут съестной угол. И тут тень, тут хорошо видно, что-то как. Сегодня буду стримить как минимум, ну, часа 2, наверное, может быть, даже 3 постараюсь постримить. Вот там, я смотрю, уже радио «Свобода» идет. Надо подойти тоже посмотреть, с чего да как. Еще не началось, если что. Мероприятие начнется официально только в 13:00. Сейчас пока место сбора. А, пробачьте, это Белсат. Белсат. Так, посмотрим сейчас, как народ собирается. Будут стримы, я вижу. Снимают на камеру, будут наверняка потом стримы, когда начнется мероприятие. Так, включил и слушаю сразу вас двоих, твой стрим и Белсата. И включил и слушаю сразу. Ага. Что-то повторение сообщений. Вітання. Таня. Поздно вечером я вчера читал у Фейсбуку, там сколько ровно, такая надпись. Да? Тебе чвари. Как ты говоришь, сам цікаво, что Так, вот, да, люди тут пока собираются, осваиваются потихоньку, смотрят, что тут как, чего, почем. Так, вот, я вижу там БСДП, Игоря Борисова, тут я вижу ПХД. Політичне лібертаріанство, на жаль, в Білорусі не так массово розповсюджене. Ось. Да, Лібертаріанство в Ну, Білорусі. ну, я бы взял, но у меня, как сказать, руки заняты, поэтому, Карман засунь. наверное, нет. Ну, наверное, есть же онлайн-версия. Лібертаріанство. Вот, Політична мы ідеологія. видим, что здесь даже либертарианцы. Економічної свободи. Почитайте по ссылці мой артикул. Сейчас, секундочку, минутку. Что? Сейчас, секунду. Не буду мешать. Да-да. Лупи нас, земляков! Да, народ собирается. Серый кот, погода тепліша, ніж вчора в Киеве. Да, сегодня погода Кашу шульцо, прямо глядь теплая. як на допрос. В Киеве вчера ветер сильный дул. О, Сейчас подождем, пока сфотографируются и поговорим. Марина, сделай красиво. О, Так. деревянный, посмотри, я с Машу приехал. Сейчас настроим. Да, я знаю.
экспозиции. Какая там? Живе Беларусь! Живе! Ну что? Да, Лену не шелкая. Да, Алис. Я не уеду. Ты сама ваши. Так, тоже надо пофоткать немножко. То без этого никак. Юрак! Здравствуйте. Вот только что с Киева вот сегодня приехал. Вчера на сходе блогеров были, да, и позавчера. Сейчас вот только через Брест сюда вот вышел. Быстрее надо День воли отпраздновать, а то как-то там, а здесь свой праздник и забыть нельзя. Прямая трансляция, да? Да, стрим сейчас веду. на Всем YouTube. привет, счастья, удачи, фарта, азарта. Приглашаем сюда. Да, приходите в Киевский сквер, еще мероприятие не началось, начнется только скоро, в 13:00. Да, вот тут у нас кого только нет, даже вот либертарианцы есть. Даже либертарианцы есть. Празднуют День воли, раздают, да. Ну да, лишь бы дармовое раздавали, платить надо. Если есть немножко времени, какова позиция вообще либертарианцев ко Дню воли? То есть, ну, не считаете ли вы это как бы таким, ну, каким-то пережитком прошлого, каким-то поплом? Просто очень воли странно. это праздник, потому что 101 год назад наши предки решили, что они хотят сами решать свою судьбу, независимо от того, что думают соседние государства. Конечно, либертарианцев не было тогда среди, хотя некоторые либералы были среди Рады БНР, их было меньшинство, однако при этом сам факт того, что белорусы тогда решили, что они сами будут решать свою судьбу, это очень важно. И теперь перед белорусами все еще стоит вопрос, а как же нам жить дальше и так далее. И либертарианцы предлагают альтернативу, как это можно сделать, во-первых, эффективно, во-вторых, не нарушая этических норм. Хорошо. Спасибо. Пожалуйста. Здравствуйте, Павел. Да, не радий бачити. Як Шеркот на стрімі вже? Ой, нормально, я просто сегодня приехал уже с Киева, был там, так где не спал, вот сейчас второй день, надо обязательно праздник не упустить. Обов'язково, День волі, обов'язково. Ідеологія особистої економічної свободи. Рынок свободный и так далее. Станет очень сильно распространенным после праздника такого. А еще кто-нибудь будет из команды или тебя одного подрядили есть только? еще тут ходят пару человек, еще может кто подойдет. Я тут не понятно. один раздаю. Понятно, то есть еще есть, да? Да, еще есть. Вот, еще-то в палатке стоит один парень, еще один парень тут так рассказывается. Хорошо, Еще посмотрим. может кто подойдет. Посмотрим. Может быть, кто-нибудь попадется из подписчиков даже. Вот, Ромашевский. Добрый день. Не анонсовали, как люди да, район почне сховати 200 лові на шостку. Питання ще є? Скажіть, будь ласка, я вельми дякую вам за те, що ви долучилися і допомагати з волонтерством. Коли є які будуть питання, то підходьте до людей з такими бейджами, організатор. Їх тут чоловік 6, да, хапає полшут. І ось Ольга Ковалькова, одна з їх. Вона зараз роздасть туди бейджик волонтерам з надписами «Волонтер» і печки по збору підписів. Беріть, скільки можете. Да. Дякую. Підходьте сюди, тоді. Ось Ольга. День добрий. Так, вот, короче, да. Сколько людей соберется, не знаю, но пока мы видим, что тут многие партии представлены и многие политики пришли. Даже вот либертарианцы раздают свои эти листы. Ну-ка, пофоткаем немножко. Витаю кота и весь чат с Днем воли. Эх, белорусы, у вас нема сердца, ни души. Что там такое? Не пересчитал. Где бы быть нацией? Чтобы быть нацией, что-то такое. Ну, не знаю.
Вот, вот это вот, нельзя ли назвать это как бы сердцем и душой? Да, людей может быть не так много, но важно учитывать, в какой среде мы живем, какое у нас государство, как оно к этому относится. И я думаю, что соберется, может быть, тоже 10 тысяч человек. Здесь все-таки это столица, это центр. Поэтому я надеюсь на хорошее. Там у нас концертная площадка, как я вижу, основная сцена, где, видимо, будет и проходить концерт. Там музыканты настраивают инструменты. Извиняйтесь, если что, но я просто еще вместе с видео делаю и фото, поскольку, ну, это нужно тоже. Поэтому, если слышите щелчки, то ничего страшного. Так, что ж, ждем начала мероприятия. Пока народ собирается, будем ждать. Люди вот подходят, интересуются к палаткам, что тут как. Белсад. Вот мы видим Белсад. Можете да, на концерте. Так, сейчас я сделаю еще один проход здесь, возле торговых рядов. Да, вот здесь другая рамка. Так, извините, что читаю не все сообщения. Тут сегодня яркое солнце, оно слепит как раз и плохо видно. Сейчас я постараюсь перечитать, что там у нас пришло. Так. Что-то за украинский прапор. Где, честно говоря, что-то не увидел. А, там литовский, украинский, ну, видимо, тоже продаются там. Возможно, кто-то приехал тоже из страны, привез. Гарна погода. Да, погода сегодня нормальная, вообще отличная. Друзья, привет из Харькова. Харькову привет. Слава Украине. Сейчас я подойду и спрошу насчет флагов. Серий кот, чомусь сцена досить невеличка, це так задумано, щоб створити теплу атмосферу, чи просто не розраховуєте на велику кількість присутніх. Ну, на 1000 вообще заявка была подана, сколько придет, неизвестно. Автор, не нарекай на твоє панство, то... Короче, извините, но польский я так вот не очень хорошо читаю. Так, усіх з другим днем свята. Выползайте с хат. Надвор'я сёння
шиковная. Тебя и будешь на празднике? Так. Так. Привет с Херсона. Привет всем. Привет с Херсона. Привет с других городов Украины, Белоруссии, и там России, Литвы. Неважно. Всех, кто нас смотрит. Всем привет. Так, я сейчас вернусь обратно туда, где праздник. По поводу сцены еще скажу. Видимо, просто на большее не хватило. Хотя бы такую собрали. Рассчитывают, что там людей соберется вот 1000 заявлено. Но я думаю, что гораздо больше. 1000, наверное, уже есть, если вот посмотреть всех, кто здесь бродит. Может быть, не 1000, но человек, не знаю, там 600, 700, 800. Сейчас я спрошу по поводу флагов. Можно спросить по поводу флагов. Зрители спрашивают, а что украинские, литовские флаги, это с чем связано? Вопрос по поводу флагов. Зрители в чате спрашивают, почему литовские, украинские флаги, с чем это связано сегодня? Это связано с тем, что вы не находитесь в вакууме. Вокруг вас наши соседи, которых объединяет наша общая супольная история. Треба гэта ведаць і памятаць. Як там у украінскай песні «Памятай, Господь заўжды аберегае ўсіх тых, хто захищае бацьківшчыну». А что? Добро. Ну вот, я думаю, что ответ вас удовлетворил полностью. Флаги символизируют то, что праздник вообще, и как бы мы не оторваны от других соседних стран, дружественных, таких как Украина, Литва, вот, не знаю, почему-то польского флага нет. Я думаю, что польский флаг тоже бы отлично смотрелся здесь. Ну, я имею в виду конкретно под государством, в этом смысле я имею в виду конкретно чиновников наших, которые управляют. Понимаете? Как? У нас диктатура, определенные люди захватили власть, и они называют государством только себя. Остальные — это народец, это быдло, которые должны их обслуживать. Такого вот мнения не придерживаются. Естественно, мы это мнение не разделяем, но пока сделать еще ничего не можем. Сил пока не хватает, но мы стараемся. Вот создаются такие праздники для того, чтобы люди пришли, собрались. В Гродно вчера попраздновали, говорят, хорошо. И даже никого не задержали. Так что, как говорится, отлично, шикарно. Такие вот дела. Сегодня, я думаю, тоже нормально все пройдет. Народ ждет, музыканты репетируют. Скоро начнется концерт. Гремит солидно так.
Это еще пока только репетиция. Концерт начнется, сейчас скажу. Где-то, наверное, еще через полчасика. Может быть, чуть меньше. Народ постоянно все прибывает, мы видим. Сейчас я пройду немножко дальше сюда. Там мы видим еще народ идет с той стороны и со всех сторон. То есть люди стягиваются сюда. Вот примерно как-то так все это выглядит. Вот, мы видим, народ собирается все больше. Уже собралось довольно приличное количество. Вот там мы видим, вокруг палаток ходят. Народ собирается. Что такое? Похоже, провокатор.
Или что это? Какой-то человек. Подошли, вот что-то делают. Все фоткают. Что-то у нас тут происходит. Какой-то человек. Моя цель напрягать состояние от имени администрации президента, я выступаю. Я являюсь сотрудником главного идеологического управления администрации президента. Хочешь мне помочь? Да, похоже, это какой-то провокатор. Он говорит, что он является каким-то там начальником. Вызовите экспертизу. Вызовите сюда. Я выпил Провоцирует сотрудников милиции. Уберите руки. Вы применяете руки. Вы применяете. Все будет зафиксировано. И передано Лукашенко сегодня же. Не провоцируйте милициянтов. Facebook.com творцы. Смотрите, там будет отчет. Уберите руки. Руки уберите. Уберите руки. Вы применяете руки. Уберите руки для начала. Потом я буду с вами разговаривать. Я не нахожусь в состоянии алкогольного опьянения. Вызовите экспертизу, пусть промилле покажут. Вызовите, я жду. Я жду экспертизу. Уберите руки. Уберите руки! А! Уберите руки! Уберите руки! Уберите руки! Руки убери! Гнида! Антилукашист! В ментовской форме! Шунявка лугандонская! Шунявка лугандонская! Не оскорбляйте Это вы, Борис, падали сюда! Видите, какая ядреная провокация? Уберите руки! Человек нацепил на себя Уберите БЧВ, руки! символ правого сектора, и при этом он несет полную ахинею. Уберите руки! Facebook.com творцы! Все гнуси! Да уж, да уж, да уж. Городской сумасшедший. Провокатор професійний. Да, артисты. Заканчивал что-то. Нацепил на себя, главное, значок правого сектора, а сам кричит там Лукашенко, что-то такое. Да. Это выдумать надо было еще такое. Додуматься. Вот такие вещи происходят у нас тут. Этого провокатора куда-то увели, вон там стоит какая-то машина. Возможно, какая-то глушилка, либо наоборот, что-то такое. Сейчас мы подойдем, посмотрим. Его увели, и, судя по всему, для него сегодня уже праздник закончился. Да, вот он там стоит возле бордюра, кажется, за забором. Сейчас мы попробуем туда пробиться и посмотреть. Так, проходите. Можете представиться, кто вы и с какой целью вы пришли сюда Я на вам ще праздник? розповіду. Давайте. У вас цудовний герб Беларусь, погоня, бел-червоно-беле. Тому я вам отказываю. Я Руслан З. Зволіч, кінорежисер, продюсер, актор, драматург, кореспондент, правоохоўнік, правоабаронца, прабачце. І гэтак далей палітык, выдатнік па школы, перабудовачнай, не саўковай. І ў гэтым сэнсе я прыйшоў, каб вось гэты бейдж, залаты віцязь, зняважыць партыю РПЦ, якая валодае Беларусю пазаўчора і заўсёды. І будзе, калі я не выступлю. Мой залаты віцязь статуэтка ўжо ў міністэрстве, у мяне яго няма. Таму я адмаўляюся ад залатого віцязя. Я не жадаю прысутнічаць пры пахаванні Паўла Грыба, пра якога ў мяне шмат перапіскі, нікога не цікавіць, нават Белсат і Радыё Свабода. Гэта ўсё антыбеларускія рэсурсы, хаця Белсат трошкі змяніўся і Радыё Свабода. Але ёсць Валер Карбалевіч, ёсць Юрый Дракахруст, больш нікога няма. Ёсць Арсеній Сівіцкі, ёсць Прыгерман, больш нікога няма.
мы повинны падтрымліваць тое, што Беларусь з'яўляецца не толькі цэнтрам Европы, але цэнтрам сусвету, тое, што пастесняўся сказаць Лукашенко. І мы у цэнтры сусвету павінны рыхтаваць тое, што будзе на весь сусвет. Жыве Беларусь! Живе Фейсбуком творчихи. А чего вас не пустили тогда? Меня не пустили, потому что я выступил супраць гнусей антыбеларускіх Рымашэўского, Гаваревича и прочих лябедзек с этими с педофилами Туровичами. А почему вы их считаете такими? У вас Потому есть что какие-то я их доказательства? Я их ведаю асабіста. У меня шмат матэрыялаў супраціву патрыятызму на Беларусі. Супраціву менавіта лідарству беларускасці, тое, што нават пад іх уздзеяннем Лукашенко перастаў выконваць. Я на яго подал іск учора у суд Арганізацыі Аб'яднаных Нацый. І гэты іск будзе разгледжаны. Калі не, то гутарыш таксама пойдзе под суд. Подождите минутку. А вы уже прошли перед этим все инстанции судебные наши? Самое первое, что я прошел экспертизы Москвы и новинок, абсолютно здоровый и способен манипулировать людьми, как сказали новинки. Добро. И так далее. Вот такие кадры попадаются у нас сегодня, как говорится, из дурдома с приветом. Я не знаю, что такое, честно говоря, золотой витязь, и после этого монолога мне даже не хочется интересоваться, что это такое. А сейчас мы вернемся снова. Площадь заполняется. Если вы видите, людей становится уже заметно больше. Центр площади скоро будет тоже забит. Так, вот здесь ходят организаторы. Ромашевский, тут недавно видно было, Гуваревич проходил, там где-то возле своих палаток стоял Николай Козлов, там Павел Сверинец, то есть все тут ходят, ага, знакомые лица постоянно прибавляются, и мы сейчас идем поздороваться с еще новоприбывшими людьми. Здравствуйте. Здорово. Здорово. Наш стрим будет, да? Он уже идет давно, я уже тут давненько. Видел, какой кадр был? Нет. Там пришел. Ну, когда им пересмотришь стрим, это вообще шикарно просто. Ты что, снимаешь? Когда снимаю. А что, не надо? Тогда я могу отвернуть. Из новинок с приветом. Чувак такой. Вот такие дела. Народ прибывает. Будем сейчас ходить смотреть, кто еще тут у нас пришел. А думаю, что 10 тысяч не знаю, но может быть 5 на пике соберется, как и в Гродно, а может даже и больше, кто его знает. Пока я думаю, что тысячонка, наверное, будет. Так. Вот тут ходят корреспонденты Белсата, просто люди снимают. К сожалению, нет стабилизации, поэтому, если что, картинка немножко трясется, но я стараюсь. Вот видим, с детьми. Люди приходят с детьми. Народ ходит кругами, от палатки к палатке, все переминаются, ждут.
Так, а сейчас переместимся поближе к сцене. Там у нас настраивают инструменты, музыканты, репетируют. Женщина хочет танцевать ни днем, ни ночью, ни днем, ни ночью, ни днем, ни ночью, не заправлена кровать, не заправлена кровать. Громче, колготки подольше, не танцует опять. Не замечает и предпочитает лицом у нарезки лежать. Тачка на бензине, чертово колесо, на середине, под домом снова. Статики ходы, и уже не одна. Сегодня до зарплаты, сегодня присада. До зарплаты. До зарплаты. До зарплаты. Так, скорее всего, весь концерт я присутствовать не буду. Поскольку сколько он там продлится, возможно, там 3-4 часа. Наверное, часа 2 я поснимаю, сделаю стрим, а потом, наверное, уже поеду до дома, скажем так, поскольку все-таки вчерашний день еще дает о себе знать. Целый день тоже так на площади были на ногах, но, к сожалению, в Киеве оказался сильный ветер тогда. И малость так промерзли и устали. Поэтому все-таки я, наверное, весь концерт не выстою. Но постараюсь вам примерно показать суть. А что это? Раздаете флаги? Продаете? Раз-два. Так, сейчас я подойду с этой стороны к сцене. Ага. Всем доброго дня. Вот. Як настрой ваш? Начинается. Ці йдуть ви тут. Ну, спочатку трішки інформації технічної. Нагадаю, що на території Київського сквера заборонено вживати спиртні напої, проносити зброю, використовувати плакати з пропагандою війни і екстремістською діяльністю. Так, сейчас я розпакую штатив. Закликаємо так само до поважливого ставлення до супрацовників міліції, а супрацовників міліції до поважливого ставлення до удільників святочного мероприємства. Прибиральні знаходяться за кінотеатром Київ і у самім кінотеатрі. Фуд-зона знаходиться на парковці громадського транспорту. На місці альтанок знаходиться пляцовка ремісників. На території сквера працює так само дитячий аніматор. Під час мероприємства буде відбуватися збір сродків, щоб покрити видатки організаторів. Треба зібрати не менше за 10 тисяч білоруських рублів. Остатні видатки організатори беруть на себе.
На працягу мерапрыемства мы будзем абвяшчаць суму, якую сабралі нашы актывісты на пакрыццё выдаткаў. Напрыканцы мерапрыемства мы праспяваем духоўны гімн беларусаў магутны Божа. Калі нехта не памятае словаў і падзабыў тэкст, то яго можна ўзяць у нашых валанцёраў. Итак, сябры, падрыхтаваныя? Я вас не чую. Есть белорусы тут, меньшуки, есть Беларусь, Как там на Куропатках дела? Живее, конечно, живее. Видите, изучимо, опять начали расписывать там это. Меньшуки, уважаемые сябры, Напомню, что держава установила. День добрый, Синим колером нарисовали звезду Давида, и ошетом и камень поганили. Не вельми. Да, в Фейсбуке. Рады вас часів. Провокация запланирована, але кто и 101-й годовины обвящения Белорусской Народной Республики. Сябры, с Днем Воли! У ноч з 24 на 25 сакавіка 1918 года была обвешана незалежность Белорусской Народной Республики. И хоть приснавала ВНР нядолго, менавіта яна стала правобразом сучаснай Беларусі. Калі б 101 год тому не была обвешана ВНР, то, магчыма, сёння наша краіна не была б самастойнай і незалежнай дзяржавай. Меня зовут Помыс Иван. Сябры, вы тут ёсць ці не? Белорусы, меньшуки, вы тут ёсць ці не? Сябраваць сегодня будем, святкаваць будем День воли? все нормально, Аркадий. Конечно, будем. И мы, собственно, гурты уже у нас подрыхтованы. Мы починаем. Зараз мы зачитаем третью уставную грамоту Рады Белорусской Народной Республики, как обвяшали краину незалежной державой. И так, уже амаль что пошли. Давайте будем аплодовать, хлопать. На эту импровизованную добрую сцену поднимается Людмила Волкова, активистка с Белорусской социальной партии «Громада». Аплодисменты ваши! Год тому назад народы Беларуси разом з народом России скинули ярмо российского царизму, який найтяжче притиснув Беларусь. Не питаючися народу, ён кинув наш край у пожар війни, яка чисто зруйнувала городи і вёски білоруські. Тепер ми, Рада Білоруської Народної Республіки, скидаємо з родного краю апошнє ярмо державної незалежності, яку гвалтом накинули російські цари на наш вольний незалежний край. От гэтага часу Белорусская Народная Республика обвяшається незалежною і вольною державою. Самі народи Білорусі у пособі установчого сойму постановляться в будущих державних зв'язках Білорусі. На моцы гэтага трацяць сілу ўсе старыя дзяржаўныя звязі, якія далі магчымасць чужому ўраду падпісацца і за Беларусь трактат у Бярэсце, што забівае на смерць беларускі народ, дзелячы зямлю яго нашчадкі. На моцы гэтага ўрад Беларускай Народнай Рэспублікі мае ўвайсці ў зносіны з зацікаўленымі странамі, прапануючы ім пераглядзець тую часціну Бярэсцейскага трактату, якая датычыць Беларусі падпісаць мірную умову з усімі ваяваўшымі дзяржавамі. Белорусская Народная Республика повинна отнять все земли, где живе и мае лишбенную перевагу белорусский народ, а власне Могилевщину, белорусские части Меньшчины, Гродненщины, с Гродней, Белостоком и іншими, Виленщины, Витебщины, Смоленщины, Шарниговщины и сумежных частей соседних губерний, заселенных белорусами. Белорусская Народная Республика сцвярджае ўсе тыя правы і вольнасці грамадзян і народаў Беларусі, якія абвешчаны уставной грамотай ад 9 сакавіка 1918 року. Абвяшчаючы аб незалежнасці Белорусской Народной Республики, Рада яе пакладае свае надзеі на тое, што ўсе любячыя волю народы дапамогуць беларускаму народу в поўнай меры здзейсніць яго палітычна-дзяржаўныя ідэалы. Великий дякую всем аплодисменты, конечно же, и под ваши бурные аплодисменты на этой вельми светлой, вельми теплой сцене литерально про одну хвилинку з'явятся первые выступовцы, и это Менская белорусская группа. Как вы думаете, какая группа, який гурт з'явится теперь тут на этой сцене? Сябры, не будем гадать, это группа «Водар», полуакустычный вариант. Я лічу, что вы ведаете гэтые песни, ведаете гэтых музыкаў, мабуть, не вельмі добра, але пасля гэтага выступу будзе вельмі чутка знаць, што ў Менску ёсць гурт «Водар», і цяпер ён ужо праз некалькі хвілін пачне сваё вяшчанне, мабуть, секунд. Итак, сябры, усіх са святам, есть вы тут, меншукі беларусы?
Ось так, добре, будемо набирати обороти. Усіх зі святом, усім приємного настрою і ми починаємо. Так, ну что, сейчас начинается концерт. Первая группа будет выступать. К сожалению, солнце слепит, плохо видно на экране, что там показывает. Но я думаю, нормально все. Ну вот, мы видим, что народа собралось уже прилично. Возможно, скоро уже заполнится площадь вся. Вот что происходит позади меня. А сейчас мы снова переключимся на сцену. Так, тримайте. Раздают газеты всем желающим. Ждем, пока музыканты расположатся, настроят инструменты. Сейчас должны будет начать.
Спасибо всем, кто пишет в чате. Большое спасибо украинцам, которые также нас поддерживают, поздравляют. Концерт начинается. Нет, ветер немножко поменьше. Не настолько сильный, как вчера. Так, доехал нормально. Сегодня вот приехал и сразу на концерт. Всім привітання. На сцені зараз гурт Водер. Гурт Водер – гэта вольныя беларусы. Прыемна пазнаёміцца з вами. Сёння будзем у гэты сонечны дзень, хоць і халодны, сагравацца разам з музыкай і без лішніх словаў пачнем адразу. Я зашпіліў апошні гузі, бачу, час прыйшоў, час зышоў. Крызіс цяпла абдымацца пара, за спяною бяга, сумуе вярбаты, лісця ў гарах, ляціць у вырай. Нырнуць у штвадар з головой,
Ведь кому горбатку ты зрядом догадку, але огульный рассвет лучи ясной разбудит мой небес журавля. Тучки нотами сядять на проводах, утульность чакає у дверях, утульность чакає у домах. Пора мне спираться у вечный сон. Чакає мяне там мой дом, чакає мяне яна. Моя весна нырнуть уж в ветер с головой. Ведь капу горбатку безмёрном догадку, але огульный наш смех у лучи лесной разбудить у неба журавля и магма топить у сердце лед. Давай согреваться, ты разом смеяться надо. Огульным теплом у лучи лесной разбудить у неба журавля. Я сподіваюся, покупку собі малював всіх шивається, може бути, ні. Зашибенська, дякую велике. Ну що зробиш? Добренько. Як усім відомо, хутка ўжо прыйдзе лета, хоць гэтага не заўважна. Аднак я ўпэўнены, што большасць паедзе ў усялякі Турцыі, Егіпты, але, мабыць, не беларусы, потому што у нас ёсць асабістае Менскае море побач. Позаграць можно на огородике, посадить бульбочку, помидорчики. Спасибо большое за то, что подписались, да, следите за событиями. Сегодня у нас день воли. Поедем у Турции. Ладненько, наступная песенка будет про то, як бачаць замежнікі Менское море, калі мы про его кажем. Так, вот мы видим флаги с погоней, флаги Молодого фронта. Там я видел Дениса Урбановича. Не поруны удалечені моря, часом судосне. Больше глибейшим туман за горизонтом схований под вельмом дышу. А могутность и неспешность моря такая крикливая, урачная. Схвалявані хвалі, шматки облоков тихо проплывать над звичайным брудным городом. Вот человек с украинским флагом. Это белорус, но он очень любит Украину. Она практически ему как вторая родина. Поэтому он на многих праздниках появляется и с украинским флагом на спине, потому что это не чужая для него страна. Тихие хвали ласкают мне душу, а теплый песок приятно набирая мои ноги. А завтра моцный ветер разбудит умор блакитно-могутного звера. Блакитное небо затянется шаром, и буйные хвали будут вырываться с моря. Життя наша подобна до моря, моря подобна до нашей души. И ты не кажи, что обошут нам море, что кажем нам море и корабли. Рядом на море
я верю, памяти пацаны, как ты заховал, воспоминания. Вот, сейчас я специально даже приподнял штатив, чтобы показать вам сверху толпу, чтобы лучше было видно людей. Ну что скажете? Еще бы! Настроение очень классное. Дякую, великий. Самое дивное, может быть, у белорусов то, что звычайно... Флаги разные. БЧБ флаги. Флаги с розой — это флаги БСДП, Белорусской социал-демократической партии Громады. Вот эти флаги с крестом — это флаги Молодого фронта. Наступна песня не ведаю, сподобається вам. Молодого фронта БНФ. А кто не в курсе? Также, я тут видел где-то вот там есть флаги БХД возле палаток. Флаги с лошадью — это ОГП, Объединенная гражданская партия. То есть многие партии здесь присутствуют. Они тут представлены, там их палатки. Ховаються под ковдрой з тобой, птушки замовкли, замерло усё, спять усе, як малое дитё, усе посунули, стихло усё, солнце буйное дасть развитё, как границою почнется житё, как снова проснуть и забыться про всё, выйди на улицу, ся, брат ты мой, погляди на месяц, на зорочный столь, погляди на небо, подъемный постой, глубоко вздохни, як тут пахнет росой, зенички летят на сустрэчу табе, дотык ночный, турботы скрытые, водары росты расползется у снег, в Украине, где нема места свете, все посунули, стихло усё, солнце буйное даст развитё, границою прочнется житё, как снова заснуть и забыться про всё. Стихло усё, даст развитё, границою прочнется житё, как снова заснуть и забыться про всё. Вот мы видим, самые разные люди проходят, интересуются. Прошла какая-то старушка, теперь вот прошел ребенок. То есть тут самые разные люди, далеко не все идейные позиционеры, простые жители Минска и, возможно, других городов. Я очень хотел показать, и не заснули вы от песенок про ножку, и таких лайтовых песенок. Добренько. Ведаете, еще можно гонориться? Гонориться можно хотя бы и тем,
белорусам можна ганарыцца хаця б і тым, што ў нас самая прыгожая мова. Ну, можа, не самая прыгожая, але для мяне самая прыгожая. Не забывайте делать репост, ставить лайки, поделитесь ссылкой на этот стрим с друзьями, чтобы больше еще людей посмотрело трансляции. Што ў Беларусі самыя прыгожыя дзяўчынкі. Ось. Наступная песня будзе кавер на Стаса Михайлова з праграмы зараз шоу-праграма, якая называецца «Для милых дам». Связи нет, просто там разрешили. Штосьці з гэтага плана, з гэтых жанра. Здорово. Здорово, да. Идем трансляцию потихоньку. Так, нет, там не Критон, там другой чувак, там тише. Он где-то тут был, у него либертарианский флаг на спине накинут, желтый. Но он сказал, что он был не один, с ним еще там был. Так что Критон вас встречал. Я прошел, сделал прибит. Да. Нормально, ну как могут быть дела? Я вчера в 9 часов проснулся. Ну нормально. В принципе, на прошлый... Что? Конечно. На прошлый день более примерно то же самое. 1,5 суток. Ну, когда в поезде ехал, ну, да, у нас было 22-е, мы там чуть поездили, но немного, честно говоря. Там Эдуарду дружбы, потом что-то посмотрели там. Ну, то, что по пути попалось. Больше блогеры снимали, хотели в эту Главру там сходить, но дошли только до монастыря, там, ой, где память Ильинского, там дальше. Ну да, особо времени не было, понимаете. Мы приехали, где-то как раз к часу надо было успеть 22-го, когда бургеры собрались. Мы снимали там впечатление, погода сканировала, потом пошли там отмечать, там, зашли в кафе, а потом с кафе поехали. Василий наш один забрал, Василий. Полтава, Луганский, Одесский, кто там еще, всякие менее известные, все в записи есть в телефоне и в камере, только в другой карте. Ну да, конечно, хорошо было бы стрим, но не получилось. С iPhone там все есть. Все это есть. Хотя, в принципе, там то же самое. Это провокатора. Хватит. Там был такой толстый мужик с бородой, весь отъездный человек, начал правого сектора. За Лукашенко там все, тут вся позиция это провокатора против Беларуси, там, Лукашенко. Я там ученый, я сотрудник администрации президента. Конечно, я специально видел. Говорит, только из Норвегии вышел, там такой, короче, нес там всякую чушь. Его Это случайно не тот чувак, который выходил на Сузова? Кстати, возможно, там жирный такой надо будет потом посмотреть, с бородой. Но видно, что это профессиональный провокатор. Он играет, ну, то есть он... Может. Как там скидку оцениваешь количество людей? Сколько ты... Я чувствую, как не силен. Ну да, тут кто-то писал. Не важно количество, важно, что кто захотел, тот пришел. Да. Ну, говорят, Гродно пиково до 5000 приходило. А сколько за день там, не знаю. 50, наверное, нет, но много. Что-то там 10 тысяч называлось. Даже если 5 тысяч всего. У нас тут локальный жарт, так пробачьте.
Добренько. Это же не для того, чтобы Так как показать, вот, мы уже смотрите, успели сколько вам там рассказать собралось колыбельную, я людей думаю, под первым ну, идти в нашу Да, не кстати заслугу. говоря, я еще сдал Да камеру мы хранения, там расскажем ближайший сказку. тренировок, у меня еще такая сумка, там всякого Самураи, задавали, конечно. каких-то Сказка круассанов. для самураев. Что? Опасно Просто сдавать в Европу. Нет, так как еще мне, там она Обычная есть, камера в этом магазине? да, в магазине. Я же тебе говорю, но у меня выбор небольшой. И дальше Вася. Тащить с собой вот эти большие коробки, там тушенка какая-то из страуса, мясо страуса тушеное. Чувак какой-то приезжал, не Сайгон, там чувак украинский, как-то его блогер, незнакомый совсем, зловещая вата. Так он всем блогерам давал там по 2 коробки. Какая-то рыба там запакованная, консервы, говорит, вы прорекламируйте вот на своем канале. Это уже, если ты где-то скажешь, что будет интерпретировано как помощь Сороса. Конечно, нет печеньки, я же покажу, там круассаны, это прямо Виктория. Ну вот консервов пока еще нет. Того не было. Стать мемом. Да, страус. Говорят, тушенка, а я думал, там говядина. А вчера, когда с Сайгоном остановились, потом еще там одного есть там много есть собак. Я починал, откуда нужно острый, мясо страуса. Привет, страуса. Долго терпел народ. Мне предложили такой СДП, я отказался. Если дали просто Хотим бесплатно. Раздается а там просто не мой процент мне маленький. Я думаю, Опять он меня только вот близкий закончен путь. мне хотели народ Ложевая сталь, и вилы воткнулись в грудь. Не бойся, будет дичам детским народом сбивает серый снег. Уходи в закат года. Кто смотрит трансляцию, может примерно вычислить, где мы стоим. я не подошел, я посмотрел трансляцию и Ну, немного кто. Кстати говоря, очень много было людей, которые узнали Сайгона, хотели его потом людей направлял на убийство на площади. Было 22-го закрытие, или шагнула. а 23-го хотели сначала на Майдане, там Не бойся, умер, здешним городом появится серый. даже на блогеров не ходит 3000 человек. я потом, да, сделаю это, как его, и каналы там были, телеканалы, все легально, все нормально, полиция никого там не трогала. Да, я смотрел, то есть и менталитет людей совсем другой. То есть больше пассионарности. То есть они готовы не только смотреть, а действовать в интерес. Посмотрел, взял, вышел, собрался там, закон. Наступная Пошли песня. мочить, там действовать, свергать там все. А наши, да, спасибо, лайк. Кому-то зацепиться, как рода печурный дубов. Здесь дорогую силу, светлая сила. Ну, как народно, мне кажется, очень И так я полгих я шарилани, не бросите вы не спокойных потребна вот только ясная свобода, пошатай дорог станцевать целый год. А у нас было на Софийской сборка охоты. А, в Киеве и ПНР будет? Что? И ПНР будет в Киеве? Не слышу. Ну, да, будет праздник. Где-то сотни
конечно, много. Так они вот пришли после Косидя, вот после Сайгона, говорят, что мы вот там с Нирваной разговаривали, привлекли аудиторию. Смеяться беззвучно застать не ко свету. Да, там немножко как он писал, типа, забирай загады твою, выпьешь кровь. плохо видно. В чате пишут, что вкусно. И людей мало. Это максимально? Что? Максимально? Не, это... Просто сейчас перепишут. Что? Юля Сахты, бедом столью Не, сейчас, наверное, не получится. Как аккумулятор хватит? У меня пауэрбанк. Я его пока не включал. Там немножко провод отходит. Это сам вот я просто их долго. Я хочу потом уехать, чтобы забирай за собой твою выпьешь кровь. Что? Больше? Не, едет просто она дешевая электричка, 450 стоит. И она приходит в такое время, что там часов может 8, там, или что-то такое. Не, подожди, если 15:50 туда, она где-то около 8 приходит. Пораньше. А та, которая 17:52, она приходит 23. Народа просто собрал. Вот, кто-то вот так. Сябры, гэта быў гурт Водар. Ваши аплодисменты не смолкают, яны працягваюцца, молодцы хлопцы. Усіх з днем волі, усіх са святам, добры настрой, добры сонечны надвор'е, конечно. І гэта ўсё таму, што сёння сапраўдны праздник, сапраўдны беларускі дзень, дзень волі, сябры. Як настроіце, ёсць вы тут? Венск, я бачу, у вас усё больш і больш прыбывае на гэтай пляцоўцы, і гэта вельмі добра і цудоўна. Сябры, вы тут ёсць? Я вас не чую, вінчукі! Яшчэ разочак, ёсць вы тут ці не? Усім добрага настрою, сябры. У нас пачынае рыхтавацца на гэтай сцэне другі гурт, беларускамоўны гурт. Як яго назва трішку пазней я вам абвяшчу. Ну а вось у даны момант, на дадзены момант на гэтую сцэну запрашаюцца дэмакратычныя сілы, асноўная эліта дэмакратычных сілаў Рэспублікі Беларусь. А гэта старшыня беларускай сацыяльна-дэмакратычнай партыі Ігор Барысаў. Аплодысменты вашыя! Выконваючы старшыня аб'яднанай грамадзянскай партыі Мікалай Козлоў. Аплодысменты! Старшыня руху за свободу Юрий Гуварэвіч. Старшыня беларускай хрысціянскай дэмакратыі Віталій Рымашэўскі і Вольга Кавалькова. Было больше, я в метро ехал. 27 было. За святом, сябры! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Віншую вас со 101-ми угодками заснавання Белорусской Народной Республики. И я думаю, первое, что мы скажем, разом с вами, скажем тем людям, кому сегодня не стоять помники на наших городах, але тем людям, которые являются заснавальниками и волотами Беларуси, от Константина Острожского и Евросинии Полоцкой до Василя Быкова и Владимира Короткевича, скажем им наше «Дякуй!» Дякуй! Дякуй! Але быць іх годнымі нашчадкамі – гэта не толькі ўшаноўваць іх памяць. Быць іх годнымі нашчадкамі – гэта таксама працягваць іх справу. Бараніць Беларусь і яе незалежнасць. А незалежнасць Беларусі пачынаецца з ушанавання продкаў.
національних символів і відродження нашої родної білоруської мови. Бо той, хто зганьбить родний стяг, то саме, що плюне в твар своєму батьку. А хто відмовиться від родної мови, все одно, що забуде родную маті. Тому сьогодні ми пропонуємо разом з вами розпочати кампанію «Наш стяг, наша мова, наша незалежність». І перший крок, який ви можете зробити, долучитися, поставити підпис у оборону червоно-білого стягу, у підтримку білоруської мови. Каб повсюль. Уже у 2019 году червоно-білий стяг був ушанований білоруською державою і оборонений законом. Как уже с 1 вересня 2019 года кожный молодой белорус мог свободно обирать навчання на белорусской мове. Как по всем свете, где бьется сердце белорусов, гучало белорусское слово. И жила Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Дорогие сябровки и сябры, от ім'я Білоруської соціал-демократичної партії Громади віншую вас з Днем Волі! Живе Беларусь! Мне, як соціал-демократу, удвойне приємней стоять тут на этой сцене, тому що Левитоков в Білоруській Народній Республіці якраз таки стояли соціал-демократи. І перший уряд був соціал-демократичним, а автором третьої уставної грамоти був соціал-демократ Антон Луцкевич. 101 год тому батьки-заснувальники Білорусі думали про те, що Білорусь буде демократичною державою. Демократичної держави повинні відбуватися свободні і справедливі вибори. На жаль, ми ведаємо, в якій державі ми живемо, і про це казати не випадає. Єдина можливість, як домагатися гэтага, гэта больш активно удзельнічаць у кампанії назирання за виборами. Гэта больш принципово відстоювати свою позицію, свой вибор. І що треба сказати на кінці? Живе Білорусь! Долучайтесь до наших політичних організацій, будьте більш принциповими, і разом ми можемо змінити нашу будучиню. Будучиня за нами! Живе Білорусь! Привітання, сябри, віншую всіх з сьогоднішнім святом, з таким сонячним надвор'ям. І незалежність, як казали мої колеги, гэта так само незалежная судовая система. Гэта калі чыноўнікі абараняюць і прадстаўляюць наши з вами інтарэсы. Незалежнасць гэта калі міліцыя з нами, калі яна нас абараняе, а не катуе. У гэтым ёсць незалежнасць нашай краіны. Незалежнасць гэта таксама годнае жыццё наших сем'яў. Незалежнасць гэта калі кожны пенсіянер у нашай краіне можа дазволіць сабе годны лад жыцця. Незалежнасць гэта калі і жанчыны, і мужчыны ў нашай краіне маюць роўныя правы і абавязкі. Незалежнасць складаецца з вялікай колькасці складнікаў. Гэта эканоміка і сацыяльная эканоміка. І сёння, у гэты дзень, калі мы святкуем Дзень незалежнасці нашай краіны, мы павінны казаць, што незалежныя суды, незалежныя чыноўнікі і ўсе тыя людзі, які прадстаўляюць нашы інтарэсы, павінны быць з народам. Таму што народ абірае ўладу. І народ гэта ўлада ў нашай краіне. Я вас усіх віншую, я жадаю вам добрага настрою. Я жадаю, каб кожны дзень чырвона-белыя сцягі і беларуская мова гучалі паўсюль. Каб з кожным днём наша моладзь бачыла перспектыву ў нашай краіне, каб мы не з'язджалі на заробкі, каб мы мелі магчымасць уладкавацца на працу ў нашай краіне. І я вас віншую, усіх абдымаю. Жыве Беларусь! Шановні сябры, дозвольте от імя Руха за свободу привітати вас з Днем Волі. Это цудоўнае свято, і нас ужо тут тысячи, я веру, что тягом дня будет еще более людей.
бо Беларусь жила, живе и будзе жить. Живе Беларусь! Больш за сотню гадоў таму айцы-заснавальнікі Беларускай Рэспублікі знаходзіліся в вельмі складаных умовах. Распад Расійскай імперіі, нараджэнне бальшавізма. Тым не менш, яны знайшлі ў сябе сілы і волю, каб заявіць пра стварэнне новай незалежнай беларускай дзяржавы. Гэтую надзею яны пакінулі нам спадчыну. Дзякуючы гэтаму мы ўжо маем незалежную Рэспубліку Беларусь. Але што робіць сённяшняе кіраўніцтва? Яно першымі крокамі ідзе і здае нашу незалежнасць, наш суверэнітэт. Яно падпісвае дамову аб стварэнні саюзнай дзяржавы з імперскай Расіяй, нашай усходняй суседкай. Яны не пытаюць нас, не пытаюць грамадства, ці хочам мы гэтых залежнасцяў, ці хочам мы жыць у адной саюзнай дзяржаве, залежыць як палітычна, так і эканамічна. Таму зараз я хацеў бы звярнуцца да вас, і каб вы адказалі на гэтае пытанне, адказалі гучна, каб ваш голас быў пачуты ў Драздах, якія адсюль значна бліжэй, чым ад цэнтру Мінска. Ці патрэбна нам саюзная дзяржава са сталіцай Маскве? Ці патрэбны нам расійскі рубель і выбары саюзны парламент? Ці можна назваць гарантам незалежнасці чалавека, які падпісвае ганебныя саюзныя дамовы? А ці хочам мы жыць у сапраўды незалежнай Беларусі? Ці хочам мы, каб Беларусь была паўнапраўнай часткай сям'і еўрапейскіх народаў? Ці зробім мы ўсё магчымае, каб пабудаваць незалежную, еўрапейскую і дэмакратычную Беларусь? То ці жыве Беларусь? Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Здравствуйте, друзья! Я от имени Объединенной гражданской партии поздравляю вас с этим замечательным праздником. Независимость страны – это прежде всего и безопасность страны, и суверенитет страны. Мы вспомним слова одной из известной песни. Мы белорусы, мирные люди. Помните, да, такое? Статья 18 Конституции говорит, что целью Беларуси является безъядерный статус и нейтралитет. Безъядерный статус мы уже получили, мы отдали ядерное оружие. Но у нас остались стратегические военные объекты Российской Федерации, иностранного государства. Разве нам это добавляет безопасности, суверенитета и независимости? Нет. Я считаю, что наша задача и требуем, чтобы иностранные базы были выведены. Наша цель не нейтралитет. И нас договор ОДКБ нас совершенно не приближает к этой цели. Друзья мои, мы должны требовать от властей, чтобы выхода из договора о коллективной безопасности. Мы должны требовать вывода иностранных баз с территории Беларуси. Живи Беларусь! Сябры, давайте моцнымі аплодисментамі падтрымаем наши дзяржаўныя сілы, дзяржаўную моц нашай краіны, нашай роднай рэспублікі Беларусь. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Сябры, усім прыемнага настрою, а мы працягваем, і пад ваши аплодисменты уже на гэтай сцэне з'явілася беларускамоўная наша родная менская група гурт КАС. Аплодисменты! І пакуль літаральна яшчэ адна хвіліначка нагадаю. І ад імя арганізатараў асабліва дзякуем за падтрымку Дня волі, згуртаванне беларускай моладзі ў Амерыцы і яго старшыню спадара Міколу, а таксама і дзякуем спадару Віталію Петуху, спадарані Тацяне і іншым ахвярадаўцам. Сябра, аплодисменты ім. Дзякуй вам вялікія. І калі ў кагось ёсць магчымасць, сябры, ахвяруйце на канцэрт, на сапраўдныя святы, ахвяруйце на музыку, у намётах ёсць скарбоначкі, падыходзьце ды ахвяруйце. Жыве родная, незалежная краіна! Жыве!
Да, Анатолий, доехали нормально. Вот как видишь, на концерте стою. Один, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, раз, вот. Раз, два, три. Раз, раз, раз. Ну да, надо добавить, что-то себя не слышно вообще. Раз, все. Все, тоді починаємо. Всім добра і здоров'я, добрих! Вас вітає гурт «Крас». І ми віншуємо сьогодні вас з Днем Волі. Зіграємо і разом заспіваємо добрі пісні для добрих людей. Будемо свободні, як птушки. І перша наша пісня називається «Два бусли». Поїхали! Поїхали! Как молодость, привет, бурила, руки вгору, дороги до солнца, всякий дорога, великая сила, оживает всех, и ветер пяточек, полюбе на вокал, картины сятые, на поле снопы, и вялистые ложи, холодные хаты, и гнезды пустые. Два буслы летят целый рай, два буслы вроде крылы, два буслы над рекою, два буслы против брою, два буслы летят целый рай, два буслы широкие крылы, два буслы над рекою, два буслы. Мы с тобою огибали нашу больницу и душевня, душку уже не скрываю. После двери прихожей в больнице завешаны руки, взгляды на Наталью.
твердые реки и мертвая время. У всех, кто остался, у всех замерзают глубокие крылы и чистое небо, а некие силы зато мерцают. Два узлы летят умирай, два узлы широкие крылы, два узлы над рекою, два узлы страшной игрою, два узлы летят умирай, два узлы широкие крылы, два узлы над рекою, два узлы мы с тобою. Мы с тобою. Дякую! Ну як настрой? Повеселели трохи? Зусім не холодно, сонце, ветер не почив. И наступная песня, самая веселая песня. Я хочу, чтобы вы сами ее назвали, отказавши на мое питание. Тут есть мужики? Не чую! Но есть мужики! Есть! Самые сопротивные! Самые моцные! Давайте скажем, мужики! Мужики! Гучней! Мужики! Поехали! Так и называется наступная песня. Мужики! За столом сидели мужики, сало с мясом ели, хомяки смачные, стравы свежие, на столе свой самогону, вот и держали
Наши настали свой самогон. Ходите, ай-дай-дай-дай-дай. Мужики, ай-дай-дай-дай-дай. Мужики, ай-дай-дай-дай-дай. Мужики, дякую, дякую, Леоніки. Голосу, коли ласка, монітори криху більше. Да, пока пауза, Анатолий, я скажу, что нет, сегодня никаких стримов я участвовать не смогу. В лучшем случае завтра вечером, когда закончится этот стрим, я уезжаю домой. Поэтому никаких сегодня стримов других не будет. Народ все прибывает, подтягивается ближе к сцене. А наступна пісня без вашої допомоги, сябри, ну ніяк не отримається. Заспіваємо разом? Заспіваємо? О, видатно! Тоді треба запам'ятати тільки пару словців. Зараз я наіграю, а ви запам'ятайте, а потім разом заспіваємо. Глядіться, все вельми просто. Разом! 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 Один з одного разом! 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 Ми можемо все разом! І так далі. Разом, один за одного, разом ми можемо все. І у припевчиках разом давайте будемо співати. Андрюха, махнеш, так, носи сигнал людям, так? Зрозумів! Погнали! Поехали! Разом! Знайома слабость, топтанные стежки, терпеть, под небом огонь, разом працюем, под солнцем шоколадным кафедром. Жалы лацуют связанные руки, один я в столова, а разом стена. Звезды борются, хворобы загинут, и будет не страшно любая беда. Разом, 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 один за одного разом, разом, мы можем все разом, один за одного разом, мы можем все разом. Ветер важнее, кистаются сосны, так и на хатах хочется рвать. Раптом светлее, промень зрелостный, солнце своє, правда хочу сказать. Эй, жито совсем, делятся нервы, оленые струны, густи шини. Разом мы сила, все добро в хаті, сильні сябри, свояки земляки. Поехали разом, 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 один за одного разом, разом, разом. Мы можем все разом, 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 один за одного разом, разом, разом. Мы можем все разом.
усьо разом! Разом, сябри! Дякую, видатно! Ви лепші! Ви супер! Паважаныя сябры, невялікая абвестка. Нагадаю, што з 2 до 4 гадзін вось там вот у гэтым напрамку каля апошняга намёту там вось будзе працаваць дзіцячая анімацыя. Таму што падыходзьце, бярыце дзетак, не хвалюйцеся, усе разам. Жыве Беларусь, сябры мае! Жыве Беларусь! Жыве вечна! Усім прыемнага настрою. Працягваем. А цяпер, мабуть, самая лепшая песня, самая спокойная, самая лайтовая. Яна заставить... Крыху посумуем крыху, так? О, яна заставить успомнить кожнага своих бацькоў, свайго бацьку і маці, для того... І дзеда, і бабулю. Всіх. Для того, тых, хто дав нам жыццё. І трэба аддаць гэтаму все, што ёсць в сабе. Дзякуй, называецца наступная песня. Гучкає колиску, місяць один закинув світ, на старом кажиться, буде осіння хладет, завтра день. Не журися, маті, батька, я до вас приеду, обниму, так давно хотел побачить, и поэтому скажу. Дякуй, маті, дякуй, батька, що я на світі ёсць такий. Дякуй, дід, і дякуй, бабка, за моє короні. Дякуй, маті, дякуй, батька, що подарили мне життю на дорозі, на зернистой. Дякуй усім і за все. Вітер атакує бриви, ці клянові листи, плині поки брек покупять, стіня суцького куби. Река смех у родной хаті, сонце у очах, святочний стол. Это лепшає багаті, дочки, сини і усмішки батьков. Дякуй, маті, дякуй, батька, що я на світі ёсць такий. Дякуй, дід, і дякуй, бабка, за мої короні. Дякуй, маті, дякуй, батька, що подарили мне життю на дорозі, на зернистой. Дякуй усім і за все. Дякуй, батька, що подарили мне життю на дорозі, на зернистой. Дякуй усім і за все. Дякуй, маті, дякуй, батька, що я на світі ёсць такий. Дякуй, дід, і дякуй, бабка, за мої короні. Дякуй, маті, дякуй, батька, що подарили мне життю на дорозі, на зернистой. Дякуй усім і за все. І вам так само дякую.
усім і за все, сябри. А ми протягуємо танчить, веселиться і заіграємо позитивну пісню, яка називається «Живі», яка була написана 17 років тому, але актуальна і по сьогоднішній день. Живи, братка, і не помирай. Поїхали, живи. Раптовне старіння відбувається з тобою, але ти досі в любові і з тупою головою. Але це не проблема, ми розрулимо эту справу, пусть знайдем панацею, попоклюкавые травы. Живи, ракай, не помирай, ратуй, ратуй меня от гора. О, ночь прямо по коленам бура, нічого не коштує. Житься без пригодов, народиться и узнаться, копачиться рот народу. Я хочу ковно заусюди, всех моего життя застался. У історії країни, я хотел, там я отдался. Живи, прокляни, не помирай, ратуй, ратуй меня от гора. Ночь прямо пожирает и на под коленом мура. Живе Беларусь, живите, братки и сестры. Спасибо. Наступну пісню сыграем, яка називається «Млин». Млин. Не хвалюйтеся, все буде добре, одним словом. Починаємо, «Млин». Это млын старый, берег той крутый, там бежит вода, крутит шорны, там тяжи Днепру, перемили все, не хвалюйся, будет все добро.
земелька. Что тут посеешь, То и пожнешь. залетает счастье, Коли бьется сердце, то и лютые обиды. ты живешь. Это млын старый, берег крутый. Там, где ошибся вода, крутит шармы. Там, где жидя пруд, перемиль все. И хвалюйся, будет все добро. Твердое зерне, Станем мукою, хлеба ковала, есть до стола. те, что и место, Понад ракою, те станет светлой. моя голова. Это млын старый, берег крутый. Там, где ошибся вода, крутит шармы. Там, где жидя пруд, перемиль все. Не хвалюйся, будет все добро. Это млын старый, берег крутый. Там, где ошибся вода, крутит шармы. Там, где жидя пруд, перемиль все. Не хвалюйся, будет все добро. Буде все добре, сябри! Обов'язково! Дякую, дякую. А наступна песня буде про тое, пожадання вам, каб все питання, і малые, і великие в житті вирішалися легко і просто. На одним подиху. На одним. Поехали, на одним подиху. Чистые крыльца и журчание рэп, пожакали, почучало. Теплый нож веселки, в радости земля. Не дарма тягали, будет спасена. Проросло осенне, и мнется жить. Будем починанием быть. Надо дыханым. Уходим на правду, крочим с мотором. Надо дыханым. Уходим порывом, промым эфир. Надо дыханым. Разлесы головы, сердце, как руты. Надо дыханым. Все життя проходить, кто шукає, той знаходить. Душкою узняться камнем стіна дому, запраметной темры выбиться у світло, як асфальт порила моцная трава, на початку было слово.
притон. Быстро так подмыва, хутка брать разгон. Ні у якім разі не спиняться гнів, одним махом забивать їх над ним подихом. Одним напрамку крок позаранку над ним подихом. Одним порыве управлен эфир над ним подихом. Прослесы болоты, терпкой отводы над ним подихом. Со життям проходить, хто шукає, той знаходить. Сили, хай горить сонце младша. Ти саду, ріка вулиці, пригожуся в твоїх руках. Над ним подихом, одним напрамку крочем з позаранку, над ним подихом. Одним порыве управлим ефір над ним подихом. Розляси болоти, терпкой отводи над ним подихом. Все життя проходить, хто шукає, той знаходить. Дякую! Дякую, дякую, дякую. Це літеральна одну хвилиночку, невеличка об'ява. Вам увогуле подобається імпреза музична сьогоднішня наша? Я вас не чую, подобається чи ні? Добре. Нагадаю, що уже ось тут, на этой пляцовке, собрано амаль 100 000 белорусских рублей на покриття видатків на організаторів, ось на групу, на музику, на все добре і лепше. І вельми вас попрошу від організації так само, ахтаруйте, коли у кого є можливість, підходьте до намету, берегуйте любую копеечную, яка, видите, там може у кишені завалялася. Усім доброго настрою, протягуємо, живе родна країна! Живе! Так, можешь свернуть штатив. Свернуть штатив, походить немножко так с камерой. Кас! Питаюся, як гурт називається. Кас називається. А наступна пісня називається «Музей Валунов». Може, хто був у музеї Валунов рушу в Мінську? Хто був? Поднимайте руки. Хто був? Остальні не були, що ли? Говорю, можешь сложить? Треба їхати у Уру. Треба їхати, запрошуємо. Вельми много цікаво. І зараз ми заспіваємо і все це розкажемо у пісні, що там робиться. Музей Валунов. Это шера упадет, помянула и вернуться, побачить людей. Бардовые камни, усадил дали шанс, и теперь я не расскажу, что было на нас. Музей Валунов на Беларуси, 100 років зосталося, ти Беларуся. Музей Валунов, любить
час года. Высвободите увиденным Божья на свобода. На долоні вся країна, тут камінні городи, в цих устоях это межі, стежки, реки і шляхи. Тут колесит так косили, что широкий разговор, и сапами жито жали за страны в очах. Музей валунов, карта Беларуси, что от фруктов осталось, ты выгодоросся. Музей валунов, любый час года, высомнили увидулым вознят свобода. Зараз скачем по каменнях, ялія валунов, висомлітка покоління, ується тисячі годов. Это новая победа, и не волнует, это лагится голосом, валунов, музей валунов, карта Беларуси, что от фруктов осталось, а ты выгодоросся. Музей валунов, любый час года, высомлите увиденным Божья на свобода. Музей валунов, карта Беларуси, что от фруктов осталось, а ты выгодоросся. Музей валунов, любый час года, высомните увиденным Божья на свобода. Музей валунов, что от фруктов осталось, музей валунов, высомните увиденным Божья на свобода. Божья на свобода! Дякую, дякую. Може, вже ми надокучили? Ні? О, видатно! Але іншим так само треба виступити, тому ми заграємо опошню пісню, самую веселую і спортивну пісню, яка називається «Ровар». Пришла весна, все на ровары крутим педали, Все дружно. ровары, поехали!
Приходьте 2 травня у ТНТ Рок Клаб, заиграем весь сет. Дякую, вы были сегодня классные. Дякую, что вы сегодня тут есть за эту пригожусь. Всех с Днем Воли! Живе Беларусь! Живе! Всем аплодисменты, гэта беларускамоўны гурт «Кас». Ён толькі што заявіў, хто не ведаў яе, ўжо пазнаў. Гэта нашы мінскія хлопцы, мінчакі, сапраўдныя патрыёты, ды проста добрыя хлопцы, ды дзяўчына. Аплодисменты гэтаму гурту. Дякую! Усім добрага настрою. Сонейка сёння вельмі цудоўны, ды і настрой таксама у нас смешлівы ды сонечны. Пакуль будзе рыхтавацца наступная калегія музыкальная, наступны музычны калектыў. На гэтай невялікай, але ўжо вельмі моцнай сцэне з'яўляюцца пад вашым бурна аплодысменты. Дэпутатка Палаты прадстаўнікоў Ганна Канапацкая. Выконваючы абавязкі рэктара першага беларускамоўнага універсітэта імя Ніла Гілевіча Олег Трусаў. Вот он поднимается уже на нашу сапраўды знаменальную сцену. Ну і яшчэ прадстаўлю, а таксама старшыня таварыства беларускай мовы, дэпутатка Палаты прадстаўнікоў Алёна Анісім. Ваши аплодысменты ды падтрымка. Привітанне, сябры, са святам! Я шчыра віншую вас з сапраўды незалежнасцю Рэспублікі Беларусь. І сёння я веру ў тое, што наша гісторыя, наша мова і наша культура будуць спрыяць таму, што Беларусь будзе сапраўды незалежнай дзяржавай. У мяне для вас ёсць невялікі падарунак. Гэта праект закона аб ужыванні бела-чырвона-белага сцяга. Той сцяг, які сведчыць аб тым, што Беларусь сёння можа і павінна быць незалежнай дзяржавай. Я дзякую вам за тую падтрымку, якую вы робіце для таго, каб Беларусь сёння была развітой краінай у цэнтры Еўропы. І таксама я, як дэпутат Палаты прадстаўнікоў, кажу сёння, што мы павінны разам аб'яднацца для таго, каб дамова аб саюзнай дзяржаве была скасавана. І Палата прадстаўнікоў можа быць тым дзяржаўным органам, які прапануе рэферэндум аб скасаванні данной дамовы. Я заклікаю вас быць разам, я заклікаю вас помніць пра тое, што сёння Беларусь незалежная дзяржава, і яна павінна мець добрыя стасункі як на ўсходзе, так і на захадзе. Са святам вас, з незалежнасцю нашай краіны. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве! Дорогие сябры, 101 год назад у Менску, недалёка ад гэтага места, наши дзяды і прадзеды
обвесили незалежную Белорусскую Народную Республику. У той час ніхто не думав, што гэта рэспубліка можа наогул існаваць, бо нават такі народ, як беларусы, ніхто не прызнаваў. Католікі, палякі, праваслаўныя расейцы, ну і тут троху габрэяў, цыганоў, і можна гэты край браць голымі рукамі. Аднак 25 сакавіка нашы людзі сабраліся ў Менску і якраз вясновым днём, раніцай абвесцілі нашу незалежнасць. І колькі потым гэту БНР не брудам аблівалі ў розных там падручніках, розных газетах, потым знішчылі амаль усіх тых, хто узначаліў БНР, все роўна працэс пайшоў. Пасля БНР узнікла БССР, і менавіта БССР у Белавежскай пушчы паўтарыла тое, што казалі ў 18 годзе. Менавіта ў Белавежы сканаў Савецкі Саюз і паўстала Рэспубліка Беларусь. Чым вас усіх і віншую. Жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве! Шановне гаспадарства, наша краіна не можа жыць без роднай беларускай мовы. Таму заклікаю вас, аддавайце дзяцей беларускамоўныя садкі, аддавайце дзяцей беларускамоўныя школы, патрабуйце беларускамоўную адукацыю ў нашых універсітэтах, каледжах і акадэміях. Бо калі застанецца мова, нам ніякі акупант нічога не зробіць. Чаму нашу мову ўвесь час стараліся затаптаць, казалі, што это калгасная, вясковая і гэтак далей. Зараз мы самая гарадская краіна ў Европе. Мы займаем 3-е место ў Европе по гарадскому насельніцтву пасля Брытаніі і Бельгіі. В одным Менску жыве 2 мільёна чалавек, а ўсе падзеі адбываюцца ў гарадах. Таму віншую вас яшчэ раз з нашым святам і спадзяюся, што 105-ю гадавіну БНР будзем святкаваць пад бел-чырвона-белым сцягам, пад пагоні и на державном узроўні. Жыве Беларусь! Жыве! Дорогие сябры, шановная громада, сёння мы святкуем 101-ю гадавіну БНР. І, як водіцца, у добрых сем'ях з добрым дабрабытам мы робім гэта не адзін дзень, а цэлых 3. Пачыналі учора, а скончым, напэўна, заўтра. І хочацца верыць, што гэтае свята прыйдзе ў кожную сям'ю. І тады не будзе пытання, каб адзначаць гадавіну БНР на дзяржаўным узроўні. Але каб гэтая справа, стаўшы дзяржаўнай, не ператварылася ў фармальнасць, важна, каб мы кожны дзень штосьці рабілі для таго, каб увасобіць ідэалы БНР у нашай незалежнай Беларусі. Таму, як сказаў Олег Анатольевич, штодня працуем на беларускую мову. Я хацела б вітаць сёння тых бацькоў, якія дамагліся ў Менску адкрыцця беларускамоўных груп у садку. Я буду рада вітаць тых бацькоў, хто паспрыяе адкрыццю школ у кожным раённым гарадку. І таму, шановнае гаспадарства, святкуючы, не забываемся пра тое, што для таго, каб у святочны дзень сказаць, мы слаўна папрацавалі, мы маем добрыя вынікі, будзем пра гэта помніць штодня. І тады ідэалы БНР здзейсняцца. І тады наша Беларусь стане сапраўды незалежнай і такой, якой мы хочам яе бачыць. Жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве! Жыве вечна! Жыве! Так, дякую вам усім і спадзяюся, што мы сустракаемся не апошні раз, а кожны год у гэты дзень у самых лепшых месцах нашай краіны. Жыве Беларусь! Сябры, бурные аплодисменты. Это была депутатка Палаты прадстаўнікоў Алена Анисьевна. Олег Трусов, першы беларускамоўны
університету, ён ректор. І, конечно, Аліна Анісів так само. Ось, і Ганна Пханападська. Сябри, усім доброго настрою. Ну, літерально одну хвилиночку. Ну і тепер, що ж, усе тут мять. Сьогодні я ведуч, але так само я ще, у мене є гурт, ось гэтай хлопці. Гурт нахай, зараз будемо співати про актуальні теми, співати про те, що вже, ну, широ кажучи, обрыдла. Я лічу, што ўсё будзе чётка, і калі у кагосьці будзе там нейкія там спасылкі для таго, каб прыпеў падпяваць разам, дык спяваем, калі ласка. Так, а сейчас давайте посмотрим немножко на народ, как тут у нас люди, а то мы все концерт. Это, конечно, интересно, но необходимо посмотреть и что у нас происходит здесь. Пройдемся, оценим обстановку. Видим, что люди приходят, уходят постоянно. Все оцеплено милицией. Люди вот сидят на бордюрах, слушают. Звук хороший, звук громкий. Все слышно. Так, вот здесь тоже держит много флагов. Вот стоит молодой фронт, надо подойти, поздороваться, а то не со всеми, так сказать, виделся. А что вы так далеко отошли? Я видел, там были, но просто музыка гремела, так я не стал подходить там с краю. А чего вы сюда отошли так далеко? Тут дуже знайомими. Ми ж зараз їдемо на Куропати, ми тут збираємося, щоб потім всім разом виїхати. Да. Я еще немножко пройдусь, наверное, тут потом буду заканчивать. 2,5 часа стрим идет. Скоро, наверное, уже разрядится телефон. Воткнул пауэрбанк, не знаю, как там контакт нормальный, что-то расшатался. Я не бачу, тут с портретами политвязней уже никто не стоит. Здесь? А были? Но мы стояли. А я вначале, когда был, там какой-то провокатор приходил. Мы тут разворачиваем. А как наши шунявки на это реагируют? Они тоже не видят Меня в этом уже провокатора? попередили, подошли, сказали, что раз мы портрет Так это- Алексея Волинова. Сказали, все можно, флаги, все, символика, плакат. Ну, понятно. Всем показывает, что это. Ой, ну що з Наталією? Нічого не знаю. Симчика затримали. так само. А за що їх затримали? За белорусскую мову. Горячо, За белорусскую мову? Ну, что я только читал. Вот такая обстановка, видите, люди празднуют, но молодой фронт даже в такой ситуации не может расслабиться. Денис Урбанович сказал, что они поедут скоро на Куропаты, собирают людей, пытались развернуть плакаты политзаключенных, однако милиция их предупреждала, им не дали это сделать, скажем так. Вот так вот, сказали, Сивчика задержали за белорусскую мову, как они пояснили, то есть за то, что он что-то хотел там зачитать. То есть видите, какой беспредел, какое лицемерие со стороны власти и, в принципе, двойные стандарты. Вроде бы день Беларуси, день воли, но воли до сих пор еще никакой нет. Милиция, конечно, гоняет и провокаторов, но и, так сказать, организаторам тоже достается. Вот у нас тут толпа. Не знаю, сколько здесь человек, оцените сами навскидку, но несколько тысяч есть. Кто был в Гродно, напишите, где было больше, тут или там. Ну что ж, будем идти по-тихому обратно, чтобы было видно. Минске больше пишут, ага. Три, 15,
ты люди. Я был в Гродно. И как? Тут больше говоришь, да? Но это все-таки Минск. Как-никак. Крути. Новый людей, нами с новым запалом груди. Я тебе распробно снесусь на другие грани свету. Было бы неплохо посмотреть с дрона. Так очень сложно понять. Но, к сожалению, дрона у меня нет. Если соберете на донатах, то купим дрон когда-нибудь. Чтобы с тобой под рукой полоска лететь. Белый мигай, разметка ушей, дым ушей. Сердце мое, как с машинным мотором стучит. С каждой хвилиной я разобрался в движение. Дабы километры направились ветру, души свежие ветры, прошел с ним на каждым сознанием, дорожный справа и кроку назад. Дабы километры направились ветру, души свежие ветры, прошел с ним на каждым сознанием. Так. К сожалению, да, солнце слепит, и поэтому мне плохо читать, что на экране там. Сейчас я подойду к Молодому фронту и попробую еще спросить у них по поводу вандализма в Куропатах. Говорят, что там разрисовали памятники, кресты в Куропатах. Ну, это уже довольно давно, но надо все равно будет спросить по поводу этого. Тонкая такая провокация. Это же все почему-то. У нас туда уровень. Вот тут не сама. Да не сама, это просто ладно. Я так само извинял. Я знаю, что может там Ленин якийсь, что не витримало душа поэта, ну я туди пішов, Основні композиції були написані в минулому році, я якраз звішив з тобою БЛР, але у этом буде 101, а хоть БЛР на году 101, дик тому, мы крышку звонили слова, дик секс. Если есть возможность. Хотел спросить. 1 год БЛР. Я этого еще не купил. Вот, хотел спросить по поводу вандализма. Там памятники обрисовали. Куропат. Денис, ты не в курсе, да? Хорошо. Слаживайся, Ваня! Пока время есть. Несколько комментариев. Что там по поводу памятников? Я видел, обрисовали памятники. Да, вчора був обмаляваний Габрейський помник, Державний. Так, вкручивайте воду, стяг подхватите, Виталий. Ага. Да, все, Молодой фронт сворачивается. Едут в Куропаты. Ни дня покоя. Когда все празднуют, они вынуждены работать. Вот лежит либертарианский буклет. Сегодня наши свята, хай моцнее йдуть, шмат нас картовали, шмат нас рамовали, и болели родные, барашек и край, дали ему воскресный, денег
ним, є своя музика. Грай, грай, грай. Здравствуйте, Александр, здравствуйте, да. Встречались с вами, я помню. Привет вам. Вот сейчас я уже в Минске. Сейчас ведут трансляцию с праздничного концерта, связанного со 101-летием Белорусской Народной Республики. Да, я видел также довольно много людей с украинскими флагами, и не только с белорусскими. Периодически попадаются знакомые люди, здороваемся. Саме великий захід усіх з святом 100 год було упінули, виходить тепер 100 год ПНР. Усім доброго настрою, а ми протягуємо. Ловлю твой позір сумний час, сумніва і рух вокзала лютний летить удалеч. Порой ко мне по краю дорог сумный дождь и все необытанное шлях. Розпрости кольки хвилин, я в купе достануся мир, на расколькую только сходил. О, шлях, я хотел бы, як ветрик шагни, обгонять 30 дней скоростных, обоховать спокойную ночных. Я пьет всех твоих стопов, хочу застаться на всіх, не тратя таранку і разом мчаться через дня. Мне ще що все даремно кружить і снова і в серці так даремно шлях розпрости кольки хвилин. Я в купе застануся мир, на насколько кольки сходил. О, шлях, я хотел бы, як ветрик шагни, обгонять 30 дней скоростных, обоход спокойную ночных. Шлях розпрости кольки хвилин, я в
тебе застануся дым, на бесконькую колькость годин. Уже я хотел бы, как ветрик шальный, обгонять только дни скоростные, колокол от спокойной ночных. Уже Октябрь, Беларусь, Минск, со святом, с Днем воли вас! Наступна композиція має назву «Медний крижик», і вона так само така ось нормальова, танцевальна, тому данчим. Ну, пісні не вельми свідомі, але я лічу, що уже розігралися по гэтому данчим, усіх со святом. Погнали! Прошу, не бойся, не турбуйся, супокойся, самолет за мною вслед взлетает на континент. Ветру все мне не поддалось, просто не отрималась. Лето скончилось и сердце боль журбой засталась. Боль журбой засталась, ты плачешь, а я смеюсь. Смеешься ты, а я плачу. Спускаю руце, слеза по шоссе. Твой медный крыжик на удачу. Ты плачешь, а я смеюсь. Смеешься ты, а я плачу. Стискаю руце, слеза по шоссе. Твой медный крыжик на удачу. Хей! Я лечу над городами, скоростными поездами. Худкость свету, худкость дурки, нет, остановись. Облаки, овальные, длинные, больших несутся спины. Старый свет на новый лад, несуся я увидеть. Я сердце увидеть. Плачешь, а я смеюсь. Смеешься ты, а я плачу. Стискаю руце, слеза по шоссе. Мой медный крыжик на удачу. Плачешь, а я смеюсь. Смеешься ты, а я плачу. Стискаю руце, слеза по шоссе. Мой медный крыжик на удачу. Хей! Ну как, сегодня день удался? У вас получилось сделать то, что вы хотели? Вы довольны сегодняшним Ну, мероприятием? плеера мы почти все пораздавали либертарианские. Вот видно, что на самом деле люди интересуются либертарианством, не могут найти сторонников. Потому что много кто сам подходил, говорил, я вас так долго искал, белорусских либертарианцев. Но мы давали людям ссылки и так далее. Так что в этом плане, конечно, все удачно. В плане самого праздника тоже все очень круто. Так что да, все удовольствие. Да, спасибо. Твой медный крыжик на удачу. Твой крыжик на удачу. Наступна композиція має назву, ну, зараз рубль кажу, але вона така історична, в рублі та сучасного часу ніяких відносин немає. Вельми давно у Римській імперії був такий вельми жорсткий цар, і він ще обіцяв по 500 древляних тугриків. Ось обіцяв, говорив, завтра, післязавтра будуть тугрики, але чай йшов, марнувався, і цих тугриків не було. Ось, а в этом наступная композиция любые супадения, ну, да, нынешнего часу теперь уже, ну, недотычные. Усім по 500 наступная композиция называется. Вы не видите, але вы уже отчули тут.
подвиг этой композиции. Це говорить, усім по 500. По 500 и нету силы просто как осталось это марно. Мазаров у Франции нет боялся навек. А законы прости, я дышу, мне что зряку подкупить. Эй! Всем по 500! Всем по 500! Калик поблизу евро, кто в регионе. Полный вогня, мапа есть на мапа, підбери кредиткам, что на плюс. І як його зачинить? Нема з чого платить. Чим по 500? Растут тарифи на світло, за газ, воду і за тепло. Павієри за все платить, за леша батарея. Не платишь хату за городи, то не я сама обзовут. О, чим по 500? Чим по 500? Любий працовий колектив, безправний статковий актив. Є колективний договор, немає його, повсюди сервор. О, чим по 500? Чим по 500? Не поспеваешь заробить, как халуют их накормить. А им все мало, все давай, хоть свои метки продавай. Хоп! Не можешь не пусти, без болтотней притормози. Казал раби, а не сыходь, и больше николи не приходь. Всем по 500, нема вакансий. Всем по 500, немає праці. Всем по 500, немає пенсії. Всем по 500, нема життя. Вот такая композиция про древний, дровляный, старожитный рынок. Ну, это история, что ж тут зробить. Сейчас пройшли литерально несколько композиций. Як настрой у вас? Добре. Живи, Беларусь, чи ні? Я вас не шую. Беларусь живе? Живе, конечно, Беларусь, родной сторонкой живе, с Соникой. Вот такая сегодня солнечная погода на дворе. Вот как у вашей души, вот поболее было таких святочных солнечных дён. Ну, ще одна композиція, хлопці говорять, що тут зараз здує, вот змують. Вот люди стоят здесь, что-то смотрят. Вот какие-то люди на велосипедах. Манифест. Сейчас поспеваем разом, а на белорусской мове. Добро? Люди останавливаются на велосипедах. О, добро, погнали. Слухай, держу, слухай, пролетар, флажком горелкою влажным углом. Не работе, слава Богу, Марию Ивановну вырасти на клюв. Отпусти я ехал в дирекцию клуба,
девушкам и женщинам в бескошовных костях. Зима оставимся глаза This is my manifest. I'm number one, I'm a self-best. This is my manifest. I'm number one, I'm a self-best. Hey, hey! Hey, hey! Hey, hey! Вопросы были желтые маршрутки, бескоштовный проезд, округлые сутки, милицию мы распустим ребята, а мы так само гуляем, сам так мы вместо ОНТ, баскетбол, замест ТВ, хоккейный футбол, все бескоштовные поветряные шары, нигде не спел, нигде крылов лихтары. This is my manifest, I'm number one, I'm a self-best. This is my manifest, I'm number one, I'm a self-best. Hey, hey! Hey, hey! Hey, hey! Отчиним дверы психбольницы, выпустим бродяг и поля, веселиться пройдут все шаги, шестнут хобби, все сябры, днем гомофобии, счастливы браты, счастливы сестры, долой институты, кафедры семестры, свобода, свобода, золотые ключи, как посеять, нема колеша. This is my manifest, I'm number one, I'm a self-best. This is my manifest, I'm number one, I'm a self-best. This is my manifest, I'm number one, I'm a self-best. This is my manifest, I'm number one, I'm a self-best. Всем приемных настроек, жюри Беларусь свято вам, кожный день у хату. Можно пройти. Всем ну цяпер трішки невялікая пауза і на гэтую сцену будзем запрашаць змагароў, якіх ведае амаль што кожны ў гэтай краіне. Мы рады вітаць на сцэне, вось яны ўжо падыходзяць. Вось я бачу, што нехта з іх ужо тут разам з намі, каля нас. Вось калі нехта яшчэ знаходзіцца далей гэтай сцэны, так я папрашу, каб яны падыходзілі. А витать мы на этой сцене теперь будем... Вот мы видим, люди все еще приходят. Люди все еще приходят. Кто-то уходит, кто-то еще только приходит. Давайте потримаємо аплодисментами. Почти вся площадь заполнилась. Як вядома, шмат тых, хто пахаваны ў Менскім урочышчы Курапаты. Стаялі ля вытоку Беларускай Народнай Рэспублікі і зведалі на сабе ўжо бесчалавечнасць маладой савецкай дзяржавы. На гэтай сцэне аплодысменты ваш сябры. Кожны з вас іх ведае, гэтых змагароў, гэтых сапраўдных беларускіх патрыётаў. Павел Северынец, Дмитрий Дашкевич и экс-кандидат у президенты 2010 года Олесь Михалевич. Сябры, аплодисменты! Добрый день, дорогие сябры! С Днем Воли, Беларусь! Сябры, мы з вами собраліся у той час, калі Кремль ужо ў адкрытую рыхтуе паглынанне Беларусі. Мы собраліся ў той час, калі Лукашенко
гандлюе незалежнасцю ў раздроб. Мы сабраліся ў той час, калі беларусаў душаць падаткам на беспрацоўе, забіраюць у іх пенсію, ціснуць штрафамі і кантрактамі, кідаюць у турмы за палітычныя перакананні. І адзіны адказ, які павінен быць ад нас, ад беларускага народа, ад беларускага дэмакратычнага руху, гэта павінна быць еднасць, адзінства. На жаль, і Кремль, і рэжым працуюць дзеля таго, каб сутыкнуць нас ілбамі, дзеля таго, каб падзяліць нас. І часам мы дазваляем гэта рабіць. Але 1000 гадоў нашай гісторыі вучаць нас, перамагае толькі той, хто выйдзе шчыльнымі радамі. І таму, дарагія сябры, я хачу, каб мы з вами зараз хорам і дружна сказалі усім нашим лідарам партый, палітычным актывістам, блогерам, усім, ад каго гэта залежыць. Зараз Беларусі патрэбна адзінства! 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 Дарагія сябры, зараз і Кремль, і рэжым уганяюць у цела Беларусі цвікі, каб паглядзець, ці жыве яшчэ наша краіна, колькі яшчэ змогуць цярпець беларусы. Адзін з такіх цвікоў увагнаны ў самае балючае па гісторыі месца Беларусі. Курапаты, у якіх забіта ад 30 до 250 тысячаў невінных людзей. Вы ведаеце, што вось уже 10 месяцаў там стаіць ганебны кабак, у якім п'юць, гуляюць і страляюць феерверкі. Вы ведаеце, што амаль 10 месяцаў там стаять люди пад чырвон-белымі сцягамі, якія даюць буклеты, працуюць з наведнікамі, фіксуюць іх, якія стаяць за памяць продкаў і нацыянальны гонар. І мы просім вас далучацца да гэтай курапацкай варты. Кожны дзень з 16 до 21, у сераду з 12 гадзінаў. Калі ласка, прыходзьце і далучайцеся. Мы запрашаем у Курапаты канцлера Аўстрыі Себастьяна Курца, які прыедзе ў Менск 28 сакавіка. І мы просім зараз усіх, хто на гэтай плошчы. Мы просім усіх, хто глядзіць стрымы і навіны. Далучайцеся! Калі нас там будзе шмат, гэты ганебны кабак зачыніцца вельмі хутка. Далучайся! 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 Придем! Дорогие сябры, мы с вами стоим зараз под солнцем. Чуем, як у парку пяють птушки. Але ёсць тыя люди, якія зараз не могуць бачыць сонца, якія не могуць пачуць птушак, таму што яны у турме за сваю беларускасць, за свае палітычныя перакананні. Мы не павінны з вами забывацца, што ў гэты самы час у турме сядзіць беларускі краязнаўца, які будаваў беларускія музеі і ставіў помнікі беларускім паўстанцам Алесь Юркойць. Мы не павінны забывацца, што ў турме сядзіць Святаслаў Баранович, просты хлопец з Вілейкі, які адбіваў удзельнікаў недармаедскіх пратэстаў у 2017. Мы не павінны забывацца, што ў турме зараз сядзяць праваабаронца Михаил Жемчужны і актывіст Дміцер Паліенка. І я прашу вас, каб мы цяпер і разам запатрабавалі для іх свабоды. Рэжым хоча праводзіць у Беларусі еўрапейскія гульні. Мы кажам ім у твар. Хочаце праводзіць еўрапейскія гульні ў Менску? Вызваляйце палітычных вязняў. Давайте зараз запатрабуем, каб гэта пачулі ўсе. Свабоды для палітвязняў. Барановичу свабоду!
Жемчужному, Аватарову, Тихановичу, Полиенку, Иванову, Жемчужному, Юркойтю, свободу, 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 свободу. Свободу! Позор, позор, Влади, позор! Дорогие сябры, Господь Бог даў нам гэтую цудоўную краіну, гэтую цудоўную мову, даў нам гэтае жыццё і даў нам сілу і волю дзеля таго, каб абараніць сваю радзіму. Дык давайте ж будем зараз рабіць усё ад нас залежнае, каб аднойчы над гэтай краінай залунаў дзяржаўны бел-чырвон-белы сцяг. Давайте рабіць усё, каб над гэтай краінай вечна гучаў наш нацыянальны вокліч. Годна і вольна! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Павел, молодец! А зараз я передаю слово моему наступнику в Молодым фронте, лидеру молодого поколения белорусов, человеку, який не аднойчы сядзеў у турме за то, что он любит Беларусь, оборонцу Куропатов, батьку троих деток, Дмитра Дашкевича. Живе Беларусь! Сябры, это сегодня великий гонор быть разом с вами тут. Дякую, что запросили. У моих социальных сетках с френдов недзе приблизно 101 человек. На 101 годзе, значит, приблизно 101 человек проголосовал, что будет тут сегодня у Киевском сквере. Есть это люди? Поднимите руки. О, вельми рады вас вітать. Остатнее не крадуйте, долучайтесь в социальных сетках, будем френдовать разом. Але, вельми цікаво, ці ёсць тут люди, які были вчора у Городні, а сегодня тут. Поднимите руки, коли ласка. Вот есть эти руки. Это великий гонор, что есть такие герои. Низкий поклон вам. Виталий Ромашевский, выходи, кланяйся. Бери Юросягу Баревича, выходите, кланяйтесь. Да, Виталь. Не хочу, тому я кланяюсь. Это великий гонор, что люди вчора у Городні, сегодня у Менску, бо свята День волі. 25 сакавіка – это то, что яднае нас. Яднае всіх прихильников переменов, незалежно от того, які у нас там тактичные меркаванні, думки і які месцы нашага збору. Великий день календара – гэта свято нават для іх неприхильников переменов. Гэта свято і для шунявак, і для іх там нетаў, і для прапагандыстаў, і нават для самазванца. Бо каб не 25 сакавіка і незалежнасць, дзе б яны зладзейнічалі? В Третьем Риме, у этой Москве, у Мордоры, размова короткая, новичка в чайоке иди в пекло. Тому давайте повіншуем сегодня их, шунявок, тихарей, их там нету, и лживую пропаганду, самозванца с Днем воли. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Сябры, сегодня в гэты святочный день я хочу только одну речь сказать вам про бацькоў-заснавальнікаў БНР. 101 год тому, калі яны абвяшчалі незалежнасць, гэта ніхто не мог поверить ни на захадзе, ни на ўсходзе. Гэта было немагчыма спасцігнуць чалавечай мудрасцю. Але 70 чалавек сабраліся 25 сакавіка і абвесцілі незалежнасць. Дзякуючы гэтаму геройскаму вычыну мы сегодня маем незалежную Украину и наше свято. Нам может сдаваться, что это было так просто, люди сели, посвятковали, у нас такая атмосфера святочная, все радуются в Городні, в Менску, в інших городах. Але это было вельми тяжкое решение, у вельми несприяльных умовах. И апроч того, многим з ім
давялося заплаціць за гэта рашэнне уласным жыццём. За 25 сакавіка за абвяшчэнне незалежнасці Беларусі была проліта невінная кроў. Я зачитаю кароткі спіс тых людзей, каго я здолеў знайсці учора ўвечары інфармацыю. Першы старшыня рады БНР Ян Серада. Людзі забітыя, закатаваныя, ці расстраляныя, ці змардаваныя ў лагерах. Забітыя ў 1943. Другі старшыня рады БНР Язеп Лёсік знішчаны ў 1940. Палута Бадунова ў 1938. Кастусь Язавіта ў 1946. Лявон Заец у 1935. Антон Овсянник у 1933. Язеп Лёсік у 1940. Язеп Мамонька у 1943. Симон Рак Михайловський у 1938. Аркад Смоліч у 1938. Вацлав Ластовський у 1938. Антон Луцкевич у 1942. Роман Скірмунд у 1939. Александр Уласов у 1940. Вінцент Гадлеўскі у 1942. Гэты спіс можна было працягваць доўга. З яго толькі адзін чалавек, Гадлеўскі, быў закатаваны нацыстамі з Германіі. Все астатнія былі закатаваны нацыстамі з Масквы і мясцовымі нацыстамі з камуністычнай партыі. І кроў гэтых людзей невінная, яна сёння крычыць таксама ў курапатах. Ці задумваемся мы з вами про тое, што такое невінная кроў? Мы все паміраем, мы все спакойна кладземся ў зямлю, але ёсць невінная кроў забітых невінных людзей. Все злачынства якіх было толькі ў тым, што ім сніліся сны аб Беларусі, як пісаў Купала. І мы читаем першай кнізе Бібліі. Калі Каін забіў Абеля, Бог кажа, што ты зрабіў, Каін? Голас крыві брата твайго крычыць да мяне зямлі. Голас крыві крычыць зямлі. В апошняй кнізе Бібліі мы читаем, святыя крычаць да Бога. Дакуль уладару праведны і праўдзівы ты не прыйдзеш помсціць насельнікам зямлі за нашу кроў. Дакуль ты не прыйдзеш уладару узгадаць за невінную кроў. І сёння гэта невінная кроў крычыць у курапатах, дзе вандалы кожны дзень ламаюць крыжы, псуюць помнікі. Сябры, хто з нас за апошні месяц быў хоць раз у курапатах? Падыміце рукі. Азірніцеся цяпер. Азірніцеся на паднятыя рукі. Гэта сумна, сябры. Гэта ганьба всяго патрыятычнага руху. Это наш боль, кожнага з нас. Кожны несе ганьбу за тое, што памяць невіннай крыві ганьбіцца кожны дзень, і мы маўчым. І сёння, зараз, пасля этого выступу я поеду ў Курапаты. Там кожную нядзелю о 16-й молитва. Завтра ў нядзелю я закликаю вас, я пасля працы пойду ў Курапату. И вы придите, кто может, запалите зничку. Кто может помолиться, помолитесь. Кто может падтрымаць абаронцаў, падтрымайце. Каб праз год мы не сумам и не с болем, не со слезьми на вачах, а с радостью гукали гэты вечный лозунг: «Живя Беларусь! Живя Беларусь! Живя Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Все на Курапаты, зараз, давайте курс. Живе Беларусь! Давайте. Дорогие сябры, от імя Руху за свободу я маю шчасце павітаць вас і павіншаваць са 101-й гадавінай абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. У гістарычным сэнсе 100 гадоў гэта не так і шмат. І праз 100 гадоў у нас ёсць свая моцная незалежная краіна. У нас ёсць тая балонка, якую нам з вами трэба напоўніць рэальным беларускім зместам. І хочу павіншаваць вас з тым, што нас хапіла і на нармальнае моцнае святкаванне ў Гародні, нас хапіла на святкаванне ў Менску. І я ўпэўнены, што праз некалькі гадоў, праз некаторы час
гэтыя сцягі, бел-чырвона-белыя сцягі залунаюць як афіцыйныя дзяржаўныя сцягі Рэспублікі Беларусь. І такія святкаванні будуць адбывацца ў кожным горадзе нашай краіны. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Сябры, насамрэч, жыве родная незалежная краіна пад назвай Беларусь! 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 Я тобою ганарусь. Сябры, аплодысменты гэтым змагарам, сапраўдным мужчынам, патрыётам беларускай зямлі. Ну, вось пакуль хлопцы выступалі на гэтай сцэне, з'явіліся таксама хлопцы, але ў другім напрамку, якія працуюць. Я лічу, вы іх пазналі. Гэта беларуская вельмі вядомая наша легендарная команда. Як яна называецца, кумірая? Нешта вось промужала РСП, да, РСП, як? Так, итак, в общем, такие дела. Наверное, я уже тут скоро сворачиваться. В принципе, суть концерта понятна. К сожалению, полностью все я посмотреть не смогу. Мне все-таки хотелось бы уже вернуться, потому что я бы даже не отдыхал еще после вчерашнего, собственно. И концерт будет продолжаться, я думаю, еще долго. И поэтому основную часть я вам уже показал. Защитники поедут сейчас в Куропаты. А мы, наверное, будем завершать нашу трансляцию. Всем спасибо, кто смотрел стрим. Ставьте лайк. Не забывайте про поддержку канала, про донаты, чтобы показать еще больше интересных мероприятий. Не забывайте вступать в группу в Телеграме, в Дискорде, распространять ссылки среди своих друзей, рассказывать им об этом канале. И живе Беларусь!